хочу обратиться к нашим людям которые я думаю буду смотреть это есть проект у пив который называется там матери ведра я называю так вот это фсбшный проект у меня есть достаточно записей того как наши я понимаю что у нас люди хотят найти правду в отличие от них и они пишут везде куда только можно но когда они пишут заведомо фсбшные проекты тупо фсбшный проект на них выходят через неделю с просьбами, если вы хотите, чтобы вашего сына не убили, если вы хотите с ним поговорить, вам нужно пойти сфотографировать что-то. Вам нужно пойти найти там какой-то клад, какую-то историю и куда-то перенести. Люди, я понимаю, что вы хотите получать ответы на вопросы, но есть органы официальные, есть СБУ, есть ГУР, есть КША. Если на вас вышли, обратитесь, вас ну, реально помогут, расскажут хотя ну, бы. Ну, так, а иначе, або 111 и або выбухнешь на месте. Совершенно верно. Поэтому не занимайтесь ерундой. Уже все давно найдено. А почему этот проект так рекламируют? Потому что сейчас ФСБшники, перед тем, как отдать наших, они ходят и рекламируют, что вас вернули благодаря там, вот этому проекту матери. Я называю их матери ведра ФСБ. Естественно, наши возвращаются и начинают это рассказывать, что нас вернули благодаря этому проекту. И все наши начинают туда бежать и там, заполнять анкеты. Во-первых, сливают там все данные. Если наш, к примеру, был в плену как рядовой, а наша там пишет, он у меня капитан, там сразу чуваку прилетает по этой истории, а да, ты типа пиздец. Да. Mm. Ты типа пиздец всю дорогу, что ты рядовой. Поэтому я призываю, не пишите туда, куда не нужно писать. Вот люди, вот кто меня смотрит вы всегда можете написать или позвонить там, в КША или в силовые там, структуры и получить ответ.